зелень в чашку я сгружаю, сок полезный получаю. Себе колу доставала и в стаканчик наливала. Кола вредная, не смей! Лучше витамины пей. Что за гадость? Би-би-би! Колу я нашел себе! Колу, львенок, оставляй, витамины получай. Чтобы колы не лишиться, нужно срочно удалиться. Колу надо сохранить, ее в капельницу слить. Стой, малышка, не скачи, витамины получи. Свои глазки закрывала и невкусный сок глотала. Кто не хочет сок тут пить, тех пора скорей лечить. Эй, сестренка, не боись, колой ты вот угостись. Дети меня обхитрили, тайком колу они пили. Я смогу их убедить отказаться колу пить. Вишня в лампочку влетала, пятна света посылала. Кто не колу, сок лишь пьют, пятна к тем не пристают. Мама обхитрить пыталась и вдруг в ведьму превращалась. Малыша в корзинке мчу. Идти в ясли не хочу. Ох, зачем его отдал? Львенок мой же слишком мал. Хватит плакать и гадать, надо мне его забрать. Как же в замок мне пробраться? Вновь придется искупаться. Внутрь меня не пропускают, малыша там обижают. Шест схватил и побежал, но в окне я вдруг застрял. Малыша не обижают, с ним тут весело играют. Фигурки львенок изучал, пока я с окна упал. Вновь с меня ручьи катились, тут ворота отворились. Ну, малыш, ты не реви, завтра снова приходи. Покупатели, спешите! Колу, пепси вы купите! Телефоном кот считал, так я колу покупал. Все смелее подбегайте и напиток получайте. Всем достанется. Быстро все у нас продалось, ничего уж не осталось. Эй, девчонки, не спешите, никуда не уходите. Вы назад скорее идите и все банки уберите. Банки все в мешок собрала и сдавать их начала. Банки в автомат ссыпала и монетку получала. Не хочу я их сдавать, домой буду забирать. Вот так львица, выдает, куда банки те несет? Все вчера почти продалось, одна банка лишь осталась. Вот и львица вновь пришла и мешок с собой внесла. Банки в мусор не сдала, им вторую жизнь дала. Это круто, просто класс, все купить хотим сейчас. Автомат, а ну давай, мои банки возвращай. Вижу банку, я бегу, я достать ее смогу. Ой, простите, помогите! Вы ведро с меня снимите! Вот так робота нашел! Это мой, за ним я шел! Первым робота я взял, с ним на кассу я помчал. Я игрушку эту взял. Кошелек где? Забывал. Чтобы робота купить, хитрость нужно проявить. Робота я разбираю, части в рюкзаки пихаю. Спрятал робота! Ура! За деньгами мчать пора! Где же робот подевался? Где-то тут он оставался. Лапки денежку схватили. Дети рюкзаки купили. Как паук в рюкзак влезал, часть я робота достал. Стой, малышка, я прошу, тебе фокус покажу. Палочкой я вот махаю, робота я вынимаю. Плохо так вот поступать, но как робота достать? Крючок метко я бросаю, в рюкзачок я попадаю. Ура, робот цел!
Не сдаюсь и не грущу. Робота я отыщу. Кручу, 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 арбузы кручу. Всех угостить арбузом хочу. Все арбузы я продал. Львенок с ними где пропал? Нужно к папе поспешить, путь немного сократить. Поеду коротким путем. Через лес тропа ведет. В ямах все, на ней трясет. Так тряслись и телепались. К магазину вот добрались. В чистилку арбуз крепил, соком он меня залил. Мякоть вся в нем разболталась, в сок арбузный превращалась. Арбуз мягкий, чтоб продать, нужно сок с него сливать. Сольем сок с арбуза. Дети сок тут выпивали, а арбуз вмиг опустошали. Огромный я арбуз достал, 3 я краника втыкал. Сок в стаканы наливался, а арбуз как шар сдувался. Резинкой мы арбуз сжимаем, напор сока поднимаем. Сок до капли, чтобы слить, арбуз пора сильнее сдавить. Мы летали, мы порхали, в замок дивный залетали. Вот так стол, вот это да, тут огромная еда. Лучше орк остановиться, кто-то может разозлиться. Не могу остановиться, нужно плотно подкрепиться. Хватит, орк, тебе жевать, нам пора уже улетать. Львенок, что ты раскричался? У меня десерт остался. Кто без спроса залетел? Кто мою еду всю съел? Залететь ножка помешала и по лбу мне надавала. Срочно нужно похудеть. Не могу таким лететь. Давай скорее, убегаем. И в доспехи мы влетаем. Что, обжорки, вы попались? Вот теперь вы долетались. Отпускать вас не желаю. В чипсы вас я превращаю. Вот теперь не улетите. В банке лучше посидите. Лев, не стоит унывать. Можем чипсы пожевать. Балериной хочу стать и на сцене выступать. Робот меня не поймала, и со сцены я упала. Рентген быстро привезла, и причину я нашла. Здесь поломка оказалась, шестеренка в ней сломалась. Шестеренку поменяла, масло в робот подливала. Робот вновь затанцевала и поймать меня желала. Робот раз меня поймала и за сцену вдруг швыряла. Сама робот танцевала, все букеты забирала. Обо мне все забывали, роботу все отдавали. Знаменитой робот стала, в лимузине разъезжала. Обо мне никто не знает, робот всюду выступает. Робот на воде упала и сама себя сломала. Зритель стал вдруг возмущаться, помидорами бросаться. В угол робота свалили, не чинили и забыли. Снова робота собрала, снова танцевать я стала. Но опять чуть не упала, робот же меня спасала. Эй, отдай цветы! Эй, курсанты, выходите! Ой-ой-ой, меня ловите! Все наружу выбегали, а меня не поднимали. Хватит вам с меня смеяться! Смирно всем! Всем подравняться! Нельзя в платье здесь гулять! Нужно форму надевать! Ты в автобус забегай! Скорей форму надевай! Форма это мне мешает! Везде тело натирает! В форме не хочу ходить! Люблю платья я носить! Раз, два, три, четыре, пять! По грязи идет отряд! Лужи я не испугаюсь, в лужу смело отправляюсь. Только в лужу я ступила, всю меня грязь облепила. С лужей раз и распрощались, заросли тут повстречались. Кусты, ветки уберите, мое платье отпустите.
только ветки отпустили, шишки меня завалили. Отдых не люблю такой, я хочу скорее домой. В лес кто платье надевает, плохо тем в лесу бывает. Отряд, мигом разбегайся, от злых мух скорее спасайся. Зелень формы помогает, средь листвы всех укрывает. Мухи рядом пролетают, нас в траве не замечают. Платье мухи увидали, на меня все налетали. Со всех ног я удирала, вновь в автобус прибежала. Платье трудно быть в лесу, форма тоже мне к лицу. Форму снова одевалась, мимо мух своим прокралась. Памперс мама льву меняет, ловко это исполняет. Вот в кроватку уложила, молочком его кормила. Моя же бизнес свой открыла, про меня совсем забыла. Нет, такому не бывать, маму нужно отыскать. Мамы для детей важны, детям мамы всем нужны. Мы охрану разбудили, про маму Хрюшкину спросили. На кабана парик цепляли, его в маму превращали. С кабаном мы веселились, наши мамы воротились. Малыши куда пропали? Полицейского мы звали. Найдите наших малышей. Хотела мама Хрюшу взять, стал он плакать и кричать. Хрюша сына вновь отдала, охрану няни к себе звала. Охранять кабан не стал, он с коляской гордо мчал.